Потому что есть риск замораживания капитала. Потому что ты не видишь, сколько, сколько где у тебя и чего лежит. Второе. Ты или перепроизводишь, или не и любое колебание спроса тебе дает свой эффект. Но это, наверное, две основные причины. Натальная политика ⁇ это очень просто. Это минимальный уровень запасов и максимальный уровень запасов. И нужно, чтобы наш запас на сегодняшний день просто был где-то между. Что нам это дает? Нам дает это первое, то, что у нас теперь оптимальный уровень запасов, и он постоянно придерживается. Второе, мы готовы к колебаниям спроса, которые там на уровне 30-60% в зависимости от продукта. Это очень хороший результат. Это, это основной. А, и у нас нет переизбытка продукта, который там где-то валяется, и никто его не видит. Он состоит из нескольких параметров. Первое циклический стоп, страховой запас и стоп, который находится в транзите. Сумма этих трех компонентов и дает нам наш, наш максимум элементарный. А, мини, а минимум элементарный получается, исходя из того, что цикл у тебя колеблется, поэтому у тебя получается пила. И вот это вот минус цикл и получается минимальный уровень уровень списания продукции существенно сократился, особенно на долгосрочную продукцию. Ну, давно не долгосрочная продукция, это 30 дней. Уровень списания сейчас последний результат 0,6% при цели 013 И он сокращается с каждым разом, поэтому результат есть, при этом очень хороший. Раньше для того, чтобы посчитать уровень запаса, который есть сейчас, уходило до трех часов времени, при том, при том, что нужно было собрать очень много данных, занести это в многочисленные файлики Excel. И сейчас, в принципе, все делается автоматически. Обеспечение не пострадало, потому что у нас достаточно запасов, чтобы это перекрыть. Обеспечение 98%. Это тоже почти практически рекорд.